Надо было пиво наебнуть. Чтобы вернуться. <laughs> С момента покушать, я не помню, как называют это. На месте куньяки. Не знаю, как он называет. А, вот. И там есть тре. Мне не тре. Это меню, которое нет в интернете. 12.95. Забавно, что они только открылись, типа. А, они только открылись? Ба да, да, потому что тут раньше было salt and pepper, по-моему, называлось. Что а, это будет все остро, неважно, что мы скажем. Это Вьетнам. <laughs> это не обязательно, должно быть еще кисло-сладкое, мне кажется. Ладно, пошли, пока нас не залило дождем. Боже, сколько всякого. Если это вьетнамская, то я, наверное, возьму просто rice или chicken Это вообще свинья на то что я смотрю. <laughs> Ладно, тогда. Особенно и rice Окей. Yeah, no. yeah we want to try but we don't know what we're just looking like what you have on the menu yeah, <laughs> yeah that sounds it's okay yeah when you feel like just uh, there's a question uh, <laughs> all your food is spicy or because I. Uh, really yeah, I, I it's just, just so, like moderately okay. and it has this icon here, it's just moderately, it's not too spicy. Oh. Okay, so the, the position that doesn't have this. Yeah, yeah, it's satay and it has the icon of uh, chilling. So yeah. it uh, it will, will be spicy like spicy, spicy. moderately just normal not <laughs> you know <laughs> you know. yeah you know because like moderately spicy okay India too because okay. oh. we are not like we are not yeah, eating yeah. anything spicy so it's like uh, i don't know <laughs> Yeah that's okay just keep a look at our menu and you feel like you Yeah yeah of course okay, okay. okay thanks I'm <laughs> the Та ні, я думаю, просто за того, що вони відкрилися, типу недавно і вони маленькі, по суті, бізнес меню виглядає так. А не з невідомими графіками і так далі і всяке таке. Тому знается, що виглядь. вони просто типу, такі по-домашньому запрошують додому та все. Ладно. Туда... Вот это я, естественно, пропускаю. Ну да. І просто беру грильовану свинину. Он стім. Он стім Res. Ай, рано, креветки тут есть, типа шата с креветками. Вьетнам из кофе, что такое Вьетнам кофе? I а, see, э, воно с Рисом? Э, молоком. И все? Воно, не, ну... ну, типа. Ну, основа у них там, замість, по-моему, звичайного молока просто йде конденсат. конденсный да?

Вермишели. Вермишели, пошел это, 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 это. Вот. Я Не знаю, как они на читают. Вы шмели. <laughs> Нет, это Вермишели. Ладно. Uh, тонкие херасовые uh -huh. такие макароны. окей. Okay. Сырники даже есть. Так, Це... <laughs> это пудинг. Где? это не выглядит не так, как выглядело там на улице. Вот это, с этой стороны. А. -а, -а. <laughs> еще я вот говорил пару кучок. Пристал к я, вот nice oh, oh, thank я чувствую себя в дорогом ресторане. Oh, mm. right. oh, uh, is... Воду с подали, салатом. ей больше налили, мне меньше. Здесь мужчина не сегментирует. Я и так пытаюсь не собираюсь, но скорее всего снова спит кран. <laughs> а я попью. З маринованою моркою, огірком, з зеленою цибулею. говориш? і соус. Це ці страви, no, які ми з тобою вибрали, вони йдуть стандартно ще з оцими всіма додатками, Окрім того, що тут ще вискатись. А, вот Ля. А, це салат летучий, так? Лето. Джарет лето. Давай заберем эту бутылку. Она выглядит, кстати, совсем так, как будто. Да? Mm -hmm. Я могу сказать, что они помыли ее. Mm -hmm. Не, ну прикольно. Mm -hmm. Типа, прикольно. Мне нравится. Да. вопрос выбрать, я хочу. О, хорошо. I'm, I'm just asking uh, if I have to choose shrimp, chicken, or beef, or is it like all uh, on one skewer? Oh, that, that's when it comes to skewer, one uh, skewer beef, one skewer chicken, one skewer shrimp. Oh, uh, so three, I, oh, three, uh, three different kind of skewers. Oh, okay. Yeah. You want that, or you want different one? But you want more meat, and then i show you, but not the skewer. And then maybe take this one. Have everything 34, but not cherry But I change for you the on right, but that's one and more. And then have the uh, churro, uh, mm -hmm. but more meat. Yeah, I'll, right. I'll, take, I'll take this one. I, the I think yes. Okay, okay. Uh, what number? So it's right. a, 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 a 85 uh, 85. Yeah. Uh, 85. The skewer, shrimp, chicken, beef. Okay. And how about you? R H. R A. K. Just. Grilled pork chops here. R A one. R A zero. Zero. Yes. R A zero. Okay. The pork chop on right. Okay. Yeah. Thank you so much. Thank you And yeah. now or yeah. Now later. Okay. <laughs> <laughs> now. That's a you can take order. You can pay anything. Oh, I see. It, that's your system to take the order. Yeah, yeah, oh, the okay. system. Okay. The system. Who system? Okay. Right. You see, sell, but everybody kitchen job. No. Okay. But that's when they I keep. Okay. But I, I, I know the table and then my serving. Yeah, and yeah. <laughs> <laughs> thank you. It's cold. Yeah, thank you. Okay, drop it. No, no, no. Я буду дружелю. Мне кажется, она лучше знает ее, чем я. Что наверняка, mm -hmm. скорее всего. Вода спит крана. Можете с этого нарезать, с каждого видоса. где ты говоришь вода с под крана. И будете 40 минут. Ждем наши заказы. Я так понимаю, будем есть тут. Раз mm -hmm. уж ну, посадили. Плюс дождь падает, можем тут уже и посадить. И музыка тут не громкая, надеюсь, ее не будет слышно. Приемно досуг. Ну. перехода. Да. Пока Бажана выбирает что-то в китайском интернет-магазине, я покажу таким образом дизайн этого ресторана. Я предполагаю, что он семейный. Бажана согласилась со мной. Потому что одна официантка молодая, вторая взрослая и отца не видно. Вот только что вышел, наверное. А, две США, а ну да. Это да, может все же и не семейный. А это и дворная сестра просто. А может пиратная? Собою забрал из Вьетнама, чтобы она тут жила с кем-то, не сама. Ты шо, российская? Не, просто придумаю историю. Если не даем, сбегаю дома по контакту. <связано> Оно выглядит очень красиво. Хоть и на самом деле ничего сложного, просто рис нарезанный тонко огурец, нарезанная морковка с кусочкой капусты, но ее прям очень мало. Два кусочка пиццы, она вообще на ежа похожа. Смотри, вот глаз, вот его иголочки и сам ежик. Она выглядит прикольно. И, наверное, вкусно. Аж три креветки. А, креветки. Що з цього свинина, а що з цього говядина? Я полагаю, що це говядина, а це свинина. Я теж так подумав. Вот. Для аппетитної порції більше, ніж я чекав, тому що на картинках вона як будто маленька. Mm. Ну, будемо пробувати. А вони мариновані мали? Mm, ні, я думаю, що вона не маринована. Ні, я писала, що маринована. Да? Mm. Я думаю, вони забули там, що написали. Mm -hmm. Маринован? Морква, так. Огірок, скоріше за все, ні. Хм. Но он выглядит как свежий. Так. Буду пробовать. Дай попробовать. Дай попробовать. Дай попробовать. Никак Типа как like <tội Investment> nee, я буду наехал сыпь. Ні, я його не пробував, я имею в мясо. Ваше впечатление от этой еды. Я прям не елась тут. У мене ще досить багато натарелося, я вже не елась прям. Взагалі, но якоїсь ще смаку, вони уже сделаны. Просто дала рис, просто м'ясо. Взагалі, масмачно, але бракувало ще чогось туди додати. Ти що? Це я походу різ. А, чи від не туди пішло? Вообще оно довольно пресное показалось, но скорее всего, это на самом деле, так, наверное, где-то там, не выглядит, либо оно немного модифицировано для местного. Можно его? Возможно, из за что мы попросить? но вот они максимально делали пресным, что мы, типа, Но. Не, я думаю, что у них как раз из-за того, что оно все острое, на иначе, как не дают, смысла ты ты ебище ничего не вычеваешь, а ты сортируешь. Не, ну ты еще специально можешь услышать запах, типа, иди. Ну, пахло на початку, ну, добре, ну, скажи, что нет. Ну, нет. Я больше ничего не слышал. Ну, а если честно, если делать вывод, мне понравилось. Правда, они только открыты. Но мне понравилось. То, как они вышли к нам спросить. Uh -huh. То, как да, вот в этот момент, когда я шли тебе подходит, все будет хорошо, мне это не нравится. Но они все... Ты до этого да. Я же до, этого, до сегодня уже звук не а, да. И Шо? Они все уже Мы спросили за терминал. И, и она нет? объяснила систему обычную. Все пытаются как-то избежать внутренности, чтобы они никогда не было самых таких величайших. Если сказать, приду я сюда или нет, да, я, наверное, сюда еще раз приду, когда, не знаю, но если мне прям захочется риса, то я приду сюда. Недалеко от дома, не грустно, они переживут первых три года, и все мы переживем тоже первых три года здесь, mm -hmm. <coughs> то я буду приходить сюда.

А, она не Но зато мясо с креветками все Понятно, чем Ладно, я ей помог тоже съесть. Рыбный соус я так и не пробовал. А там мяса не много. Ну, вообще, да. на такую большую порцию рысу не много мяса. Кстати, странно, потому что свинины мне ляпнули довольно много. Угу. Могли бы чуть-чуть больше Ну, это сколько все стоит, чтобы покрывать расходы. Ну, как мне кажется, клиент страдать не должен. Хотя все равно в любом случае она бы выглядела хорошо. Да. Так что, да. А. Поели мы на 39 долларов 85 копеек. Центов. Чуи, Вьетнам, Мискинчен. Вот адрес, если интересно.